тобою создали мы сильный союз. Союз нерушимый навеки. Нет. Клянусь. Клянусь. Это тогда Скелец говорит, а не ты. А, ты тоже клянешь, хорошо. Клянусь думать о тебе неустанно. Цветы и подарки дарить постоянно. Буду деньги тебе отдавать. Советом помочь, куда их девать? Клянусь, аплодисменты. Леночка, родная моя половинка, вместе мы вынесем тяготы рынка. В лепешку для тебя расшибусь, достану машину, квартиру. Клянусь! Ты кто клянется, невеста или жених? Машину, квартиру. Невеста первая, значит, невеста. Бывает, случаются такие штучки, жена на чулки изведет пол получки. Да, нынче все дорого, ну и пусть худых не пойдет на работу. Клянусь. А если ребенок у нас родится, я буду отцовством, как счастьем гордиться, чтоб новых красавиц увидел с Русь. Девчонок красивых, как ты, я? Клянусь. Вот так, ну, успел. Для ревности я не подам тебе повод. Ни разу домой не приду в полвторого. Не будет ни Алок, ни Ирок, ни Дусь. Одна лишь Леночка, я честно. Клянусь! Так, Лена, теперь твоя очередь. Правую руку на сердце. Левую на плечо возлюбленного. Наоборот. Так, Леночка, ты смотри в глаза и запоминай все. Любовь наша, милый, пусть видится ярко. Почаще, любимый, мне делай подарки. А коль я случайно за заначку нарвусь, ее не возьму я, любимый. Клянусь. Я женственный быть, милый мой, не устану. А коль от друзей ты вернешься чуть пьяный, сама поутру я с тобой разберусь. Никто не услышит, любимый. Клянусь. Клянусь, я обижусь, не чусь я на это. Коль ляжешь с газетой ты после обеда, сама на диван я с тобой завалюсь. Посуду помоем мы вместе. Клянусь! Я буду тебя отпускать без опаски, подолгу гулять одного, но с коляской. Клянусь, ёпта! Клянусь! И звони мать героини добьюсь. Детей будет семеро, Лена! Клянусь! Молодец! А завтра опять ты пойдешь на работу, я дома развею печаль или грусть. Я буду любить тебя вечно! Клянусь! Ну что ж, мои дорогие гости, если столько раз прозвучало слово «клянусь», значит, поправить их в сердцах же настоящее слово под названием «любовь». За наших молодых понимаем бокалы, на нашим молодым горько!